Я так не думаю. Это бесполезно. Иди впереди, я буду показывать дорогу. Знаешь, куда мы идем? Мы идем ко мне домой, где я буду пытать тебя самыми жесткими способами. Это неравная битва. Просто сдайся. У тебя получилось, ты победил, Андрей. Отличная работа. Ебучая тварь, ты обманул меня. Воскреши меня и бойся. Прощай. Что? Куда?